Вас приветствует YouTube канал iPilot. Все, что нужно для пылесосов в Украине. Сегодня в видеообзоре мы рассмотрим с вами популярный комплект для популярных контейнерных пылесосов Samsung. Эти фильтры не оригинальные, именно данный вот комплект, который сейчас у меня в руках. Для пылесосов, назову самую популярную из них, это модель VCC либо SC6570. Вот, но выписал, да, для каких большей частью моделей от SC либо VCC 6520, 6530, 6540, 65 60, 65 70, 65 80, 65 90, 66 30, 66 50, 66 80 и для довольно-таки интересных моделей с обозначением VCB935Z, VCBZ715, VCBZ815, VCMB756Z, VCMBZ715, VCPBZ715, VCSB911Z, VCSB930Z. И тут уже поперепрыгивал через такие модели четные и нечетные. Полный список вы видите. Для всех этих пылесосов подходит данный набор фильтров. Итак, HEPA фильтр на выходе из пылесоса. Хотите, померяю основные размеры. Так, здесь 124 миллиметра. Вот от сих до сих 124. От сих до сих, значит, что у нас с вами? 98 миллиметров. Так, общая высота. Это так вот. 33, 34. Все, вы извините. Так, сейчас хотя 30, ну где-то 33, хотел сказать. 30. Если вот так мерить, то будет 30. По вот этому. То будет 30. Если чуть-чуть вот вообще полную взять, не по грани, а чуть-чуть ниже, то будет 33. Так. Здесь внешние части. Так, 109 получается. 109 миллиметров. То 33 миллиметра. Даже 132 где-то так вот. 132, да. Точно 132. Это основные размеры. HEPA фильтр на выходе, для него защитный микрофильтр. Так как пыль будет идти, будет забивать. Здесь решеточку лучше поставить, чтобы потом не выколупывать отсюда пыль. Хоть это HEPA фильтр выходной, тут пыли, естественно, меньше, чем на входном фильтре, но все-таки ставьте, время от времени снимайте. Это можно помыть, почистить, продуть, помыть, высушить. Мокрые фильтры не ставьте в пылесос. HEPA фильтр, я не знаю точно, можно мыть или нельзя. Лучше не мойте, потому что испортите, придется покупать новый комплект. Если бы я точно знал, что фильтр можно мыть, я бы сказал бы. Так пока не рискуйте. Такие поролоновые можно мыть.
Потом HEPA фильтр входной, впускной, да, с подложкой белой. Такая ткань интересная, какая-то такая вязкая на ощупь, как прорезиненная. Это как, видимо, снаружи как она прорезиненная, а внутри как микроволокно, я так понимаю. Подложка и сам фильтр губчатый. И небольшой фильтрик, я не знаю, все ли его замечают у себя в пылесосе, может даже кто-то его потерял. Это тоже вот под контейнером там. Здесь есть небольшая такая щель, там стоит этот фильтрик, он защищает от попадания пыли не туда, куда и надо. Вот 4 фильтра HEPA, для него микрофильтр защитный, фильтр входной и защитный тоже фильтрик небольшой под контейнером. Модели пылесосов я вам уже показал. Если это видео было вам полезным, ставьте нам лайк, подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии. Вся нужная информация в описании под этим видео, также в закрепленном под этим видео комментарии. Все ссылки, контактные телефоны, подробное описание моделей. Все вроде сказал. Спасибо вам за просмотр. Ставьте нам лайк. До новых встреч. И да, чуть не забыл. Как же пахучки, ароматизаторы, освежители для пылесоса. И на канале есть обзор. Electrolux производит, это оригинальные электролюксовские пахучки. Цитрусовый аромат, вечерняя роза и инжир. Вот, по 4 таких вот пакетика. Внутри гранулы ароматизатора. Как для мешковых, так и для безмешковых пылесосов. С мешковых насыпается в мешок, либо перед пылесосом насыпаете, щеткой собираете во время уборки. Да, это все попадает в мешок, либо в контейнер. И там пахнет во время уборки, из пылесоса у вас выходит уже приятный аромат. Не только для электролюксов, но и для Samsung и для других марок пылесосов. Всего доброго.